Жизнь после смерти. Как это было? Так вышло, что я хорошо помню свою предыдущую жизнь и то, что за ней последовало. То есть все свои посмертные приключения вплоть до нового рождения. Любовь, дружба и отчаяние в астрале. Работа в качестве астрального полицейского мне нравилась. Кроме того, у меня появилась цель, хотелось научиться более профессионально распоряжаться своей энергией и увеличивать личную мощность. И еще я заметила одну интересную вещь. Когда я хорошо освоился в астрале, то мое существование не так уж сильно отличалось от земной жизни. Да, у меня не было плотного тела, мне не нужно было есть и спать. Да, я мог почти мгновенно перемещаться по астралу силой своего намерения, используя энергетические координаты нужного мне места. Но это были скорее технические детали и отличия. Если их отбросить, то очень многое было похожим на мою прошлую жизнь. У меня тоже была работа и друзья, преимущественно мои коллеги-смотрители, с которыми я общался и делился мыслями. Я также в свободное время колесил по окрестностям, то есть осматривал астральные миры, до которых мог добраться. И даже, что самое интересное, дама сердца появилась. Про этот весьма своеобразный роман писать в деталях я не хочу и не буду. Все-таки я хоть и бывший, но джентльмен, и рассказывать все в подробностях мне не хотелось бы. Но если в общих чертах, то дело было так. Моя девушка тоже в недавнем прошлом была человеком, и ей, в отличие от меня, был близок женский облик. Что она во мне нашла, загадка. Я вообще, будучи мужчиной, часто не понимал, что во мне находили женщины. Периодически мы с ней устраивали романтические свидания, где принимали облик, который был у нас при жизни, разумеется, в лучшие годы. И еще небольшое уточнение о любви в астрале. При желании и открытости с обеих сторон там можно как бы слиться с другой сущностью и обменяться энергией. Ощущения при этом невероятные, как будто накрывает волной наслаждения, которую чувствуешь всем существом. По сравнению с нашим земным опытом, ощущения куда более глубокие и многогранные. Но у этого явления есть и другая сторона. Образуется очень сильная энергетическая связь, через которую, особенно первое время, приходят эмоции, мироощущения и даже мысли другого существа. Одним словом, любовь в астрале существует даже в чувственном ее проявлении, но при этом она цепляет и связывает гораздо сильнее. Мой роман длился не очень долго, но этот опыт позволил мне еще лучше узнать и себя, и мир вокруг. И вот именно тогда, когда мне казалось, что жизнь моя наладилась, и я был полон дальнейших планов и надежд, грянул гром. То есть меня решили исключить из доблестных рядов смотрителей. Как же так вышло? Не буду врать, случайностью или несправедливостью это не было. Дело в том, что я в своем стремлении поскорее развиться и узнать больше, скажем так, поторопился. Наше полицейское подразделение боролось с нарушителями порядка с помощью специальных энергетических щитов, которые притягивали к себе и повреждали астральных сущностей. Устанавливало их обычно несколько смотрителей, работа была довольно сложная. Я же, горя желанием узнать все поскорее, решил научиться делать и расставлять щиты самостоятельно. В свободное от работы время я сам пытался сделать щит и даже улучшить его конструкцию. А также ловил в него тех сущностей, которые были поблизости, по своей воле и без приказа сверху. Когда об этом узнало мое начальство, то это было расценено как грубое нарушение регламента. Это были не мои прошлые сомнительные приколы над умершими, на которые смотрели сквозь пальцы. Тут попахивало уже самостоятельной деятельностью в обход всей организации и начальства. О моем поведении доложили высокому руководству. Один из начальников вынес вердикт, способный малый, но хитрый и склонный к самоуправству. Под этим предлогом я и был отчислен из рядов смотрителей. У меня, разумеется, почти сразу забрали всю энергию, которой наделили ранее. Если при вступлении в ряды смотрителей мои будущие коллеги собрались и передали мне свою энергию, каждый понемногу, то теперь ее точно таким же способом и забрали. Ощущалось это крайне неприятно. Сразу вспомнились герои сказок, которых уменьшали во много раз. Я себе казался тогда таким же. Я уже счастливо забыл о том, что чувствует обычный умерший, а теперь настал черед вспомнить. Но мне было гораздо тяжелее, чем обычным людям, которые только что умерли и попали в астрал.
Они по факту ничего еще не знали и не понимали, им все казалось новым и интересным. Я же приходил в отчаяние от того, что в состоянии обычного человека у меня так мало энергии, и я почти ничего не могу сделать. Восприятие жутко тормозит. Множество вещей просто не можешь увидеть, потому что они на другой частоте и скорости, чем ты. В большинство интересных астральных миров вход закрыт. Можно попасть либо туда, где проходной двор, и делать нечего, либо в совсем отстойные миры, куда в своем уме тоже не сунешься. Болтаться возле нашего мира меня тоже не очень привлекало. Когда я только умер, то казался себе невероятно крутым. Я же не просто сидел возле своего дома или кладбища, а, видите ли, изучал мир. Теперь я понимал, какая небольшая и куцая часть астрала открыта обычному умершему, а земной мир меня вообще уже не сильно интересовал. Одним словом, я приуныл. Конкретно так и надолго. Большую роль играло и то, что, долго находясь в обществе смотрителей, я проникся их взглядами на мир, а они были весьма своеобразными. К примеру, обычных живых людей смотрители считали довольно ограниченными существами, которые дальше своего носа, тарелки с едой и телевизора ничего не видят. А тот свет, в их представлении, был неким санаторием строгого режима, где все постно, благостно и скучно. По их словам, там особенно не разгуляешься, за всем контроль, и от тебя мало что зависит. Лучшим в мире местом, по мнению смотрителей, был, конечно же, астрал. Тут тебе и свобода от земной оболочки, и ограниченности, и нет такого контроля и правил, как на том свете. Поскольку на тот момент я считал почти так же, то ничего хорошего впереди не видел. Я бесцельно шатался по астралу и ждал, что меня кто-нибудь заберет на тот свет. Как это произойдет, я не очень понимал. Думал, что за мной все же придет какая-то сущность и переправит меня в новый мир. А в этом мне делать, пожалуй, уже нечего. Встреча с ангелом-хранителем. Итак, я в расстроенных чувствах тусовался в астрале, ожидая, что меня оттуда каким-то образом заберут. Я знал, что за это отвечают в основном ангелы-хранители, поэтому не удивился, когда один из них нанес мне визит. Как он выглядел? Обычно в мифологии ангелов представляют как существ бесполой внешности, которые окружены сиянием и вдобавок имеют за спиной крылья. Мой товарищ, несомненно, мог бы разрушить этот стереотип. Да, от него исходило приятное ощущение тепла и небольшое сияние, так умершие воспринимают светлую энергию ангела, но при этом нимб, крылья и бесполая внешность отсутствовали. Он выглядел как молодой мужчина с приятными чертами лица, одетый в обычную одежду. В его присутствии ощущался покой и умиротворение, и он сразу располагал к себе. До этого я уже неоднократно общался с ангелами-хранителями, но это было по работе в моей должности смотрителя. Теперь же я был полноценным клиентом своего ангела, и его целью было мне помочь. Я рассказал ему вкратце свою историю, вернее сказать, открыл свое сознание и передал чувства, эмоции и образы недалекого прошлого. Прямо как психолог-профессионал, мой ангел-хранитель все внимательно выслушал и не стал давать оценок мне или моему поведению. Он просто описал мне технические детали перехода на тот свет и что мне нужно сделать перед этим. Мне было сказано, что у меня есть еще совсем немного времени в астрале, и лучше всего его потратить на прощание с близкими и знакомыми местами, потому что с того света я не смогу их так вот запросто навещать. Еще он посоветовал мне избавиться от всех негативных чувств, обид, разочарований и сильных привязанностей, потому что это может осложнить мой переход и мешать на том свете. Я послушался советов своего ангела и начал обход значимых при жизни людей и мест. С местами было проще. Когда я мысленно прощался с ними, то чувствовал, как частично забираю оттуда свою прошлую энергию. Это придавало сил, к тому же я понимал, что скучать по ним уже не буду. С людьми прощаться было сложнее, но интереснее. Сначала я пробовал наблюдать за ними в обычной жизни и мысленно говорить им, что ухожу из земного мира. Я настолько привык передавать свои мысли и чувства, находясь в астрале, что пытался проделать тот же трюк с живыми людьми, но срабатывало, мягко говоря, не очень. Я надеялся, что получу от знакомых ответ на уровне подсознания. Я рассуждал так: пусть даже обычным разумом они ничего не поймут, но из их подсознания отклик придет, и этого будет достаточно.
Однако в большинстве случаев люди были так погружены в свои заботы, что как будто спали наяву. Мысленного или эмоционального ответа от них не приходило, они будто отмахивались от меня. Потом я попробовал навещать их в состоянии сна. Здесь было уже получше. Когда они спали, их астральные тела обычно находились рядом и были в сознании. Очень многие радостно бросались ко мне и приветствовали. Я говорил им, что собираюсь уходить, а они отвечали, что будут скучать и желают мне удачи. Многие спрашивают, как я там и что со мной было, но почти никто не был сильно удивлен моему визиту. Это окончательно убедило меня в том, что и они, и я сам при жизни неоднократно общались таким образом с умершими. Просто эта информация оседала в подсознании и до обычного сознания не доходила. Я даже думаю, что в тот момент, когда их астральное тело общалось со мной, их обычное сознание видело сон с моим участием. Я полагаю, что чем выше уровень развития человека, тем больше в его сон попадает информации из астрального плана, а когда уровень уже высокий, то и сна по факту нет. Человек просто выходит в астрал и воспринимает его без искажений. Примечание. Наверняка большинство из вас видело и видит умерших близких во сне. Иногда эти сны очень причудливые и странные, умершие выглядят как-то очень необычно, говорят странные фразы и так далее. Мне кажется, такое может быть по двум причинам. Первое – сознание полностью придумало сон, то есть видит свои же прошлые эмоции и впечатления только в искаженном виде. Вторая, более вероятная, особенно если человек умер недавно, умерший и правда приходил попрощаться или рассказать, как у него дела, но почти вся информация осела в подсознании, а до сознания дошла в виде сна и при этом была искажена. Но вернусь к своему рассказу. Итак, когда я попрощался почти со всеми, то на душе стало как-то светлее и легче. Я убедился, что мои близкие меня не забыли и испытывают ко мне хорошие чувства, никто из них не держит обиды и зла. Когда я посчитал прощание оконченным, то отправил мысленное сообщение об этом своему ангелу. Он еще раз навестил меня, но сообщил, что это не все. Мне надо было закончить свое околоземное существование благодарностью, то есть я должен был приложить душевные усилия и поблагодарить всех людей, которые были со мной, и мир в целом за опыт этой жизни. Это, как ни странно, оказалось довольно сложным. За очень многое я никак не мог заставить себя кого-то благодарить, потому что считал злом и ненужным испытанием. Пришлось опять вызывать психологическую помощь в лице ангела. Мы с ним прокручивали тяжелые для меня воспоминания, причем возможности памяти при этом были гораздо обширнее, чем при жизни. Я мог видеть эти события буквально как кино, видеть мельчайшие детали, включая эмоции и чувства. Я думаю, в нашем мире такое возможно разве что на очень глубокой стадии гипноза или медитации. Мой ангел вместе со мной смотрел это кино и поддерживал меня. По его инструкции я пытался как бы наложить на свои тогдашние чувства благодарности и принятия. С самыми болезненными воспоминаниями получалось не с первого раза, но в итоге мы с этим справились. Завершив эту работу, я почувствовал, как с моей души будто упал огромный камень. Я тогда впервые задумался, сколько энергии и сил может вытягивать прошлая боль, даже та, которая почти стерлась из памяти. Пройдя все этапы ангельской психотерапии, меня посчитали готовым к переходу на тот свет. Да и сам я чувствовал себя лучше и смотрел в будущее с оптимизмом. Когда меня только уволили из рядов смотрителей, я ощущал отчаяние и грусть, а теперь эти чувства будто испарились. При жизни я был простым парнем из глубинки, да и время было другое, чем сейчас, поэтому про психологов я слыхом не слыхивал. Вот и получается, что первый раз психологическую помощь получил уже за гробовой доской. Зато абсолютно бесплатную и на высшем уровне. Кстати, мне кажется, что этот метод работы с прошлыми травмами можно отлично применять и в нашем мире, и, наверное, что-то похожее уже есть в психотерапии. Так что, если вы захотите, то можете взять методику на вооружение. Основная цель – добиться того, чтобы при воспоминании о плохом событии больше не вылезали отрицательные эмоции, а только ощущение благодарности за этот опыт и его принятие. Я спросил у своего ангела, зачем мне нужно было проходить все это перед переходом на тот свет. Он ответил, что есть несколько причин.
Во-первых, там при входе стоит своеобразный энергетический фильтр. Он отсекает души с низкими вибрациями, то есть тех, кто ощущает злобу, сожаление, печаль и так далее. Если человек слегка не дотягивает до проходного балла, то есть его вибрации немного ниже требуемых, то он попадает в своеобразную буферную зону или чистилище. Там ему помогают пересмотреть свои взгляды и избавиться от негативных эмоций, а затем уже пускают на тот свет. Если же человек совсем далек от нужного состояния, то есть полон негативом, то его возвращают обратно в астрал, где он и находится, пока не избавится от страстей, которые его терзают. Вторая причина, почему мне надо было проработать прошлые травмы, для комфортного существования на том свете. Если человек о чем-то сильно жалеет или очень тоскует, то его будет неосознанно тянуть ближе к нашему миру, и это будет мешать и отравлять жизнь. Одна из главных целей нахождения на том свете – отдых и передышка от земных тревог, поэтому приходить туда нужно в умиротворенном состоянии. Когда меня, наконец, посчитали готовым к переходу, я очень волновался, прямо как первоклассник перед первым днем в школе. Впереди что-то интересное и необычное, но неизвестное. Весь мой цинизм и крутость, которую я напускал на себя, будучи смотрителем, слетели с меня безвозвратно. Было ощущение, что мне предстоит еще раз умереть, а потом заново родиться, в другом месте и в другом качестве. Тем не менее, я был рад и ждал этого с нетерпением. Продолжение следует. Подписывайтесь на канал.